Они в пять раз уменьшились с ноября прошлого года. И пенсии всем солдатам срочной службы, да и многим из вас. Просто так. Мы всю жизнь солдаты получали самую минимальную пенсию, потому что мы ездили на наши башки. А нас туда призвала Родина. Нам было, мне было 19 полных лет. 19 лет. И доза моего облучения больше в два раза, чем у любого из вас. И я не заслужен этого, да? Меня выкинули, меня сделали ниже, чем шабашников 88 и 89 -го года. Они теперь ликвидаторы. Всех первых власть вычеркнула. Напрочь вычеркнула. Кого можно было собрать на ликвидацию первыми? Пожарники, они, они, военные. Врачи, милиционеры и солдаты. Офицеры. И теперь офицеры, я же говорю, армия. А теперь наши пенсии. Мы всю жизнь получали, повторюсь, меньше. Мы выиграли все суды. Для нас было единственным шансом это только закон. И теперь эта власть его просто наплевала. Она плюнула нам в души. Они наплевали в наших домах. Они сделали беспредел, полный беспредел в этой стране. Какая комиссия может мне теперь помочь? Какая? Седьмой больничный на этот год. Кланяйся на комиссию иди. Какая комиссия мне может такую зарплату дать? Минимальную. Это первые ликвидаторы 86-го. Одни из первых. Одни. И что теперь мы можем сделать? Я вот что мы можем сделать? Кого такое? здесь слушать? 10 месяцев я писал всем. У меня есть отписки из Министерства социальной политики. Есть у... Из Пенсионного фонда Украины. Там отписки. Ваша пенсия правильно выплачивается. 1300 гривен. Ну, да. Это все, что сделала для нас эта власть. И она рассказывает о социальной политике президента.